Добрый вечер, мои дорогие, с вами ваша Асия. Сегодня у нас предсказание на 4 вариантах. Это первый, второй, третий, четвертый вариант. Выбирайте. Тема расклада у нас: от кого порча пришла, к тому и ушла. Значит, это первый вариант, второй вариант, третий вариант, четвертый вариант. От кого порча пришла, к кому она ушла. Рассмотрим ситуацию. Что там происходит? Что за порча была? Две карты. Возьмем руны. Добавлю по одной руне. Мы посмотрим, что руны скажут. Это первый вариант, второй вариант, третий вариант, четвертый вариант. Выбирайте. Надеюсь, вам все хорошо видно. Начнем мы с первого варианта. Горный хрусталь. Вот так отодвигаю первый вариант. Ставлю его на подставочку. И начнем. Первый вариант. Ну, сейчас страшный суд над вашими врагами. Туз пентаклей у нас был перевернутый сразу же, да. Смотрите, здесь так, это кто? Здесь тайная женщина против вас. Решила вас наказать. Магичила тут женщина. Зависть была к тому, что вы и туз пентаклей у вас есть, и луна — это вы и красивая, привлекательная, женская энергия тут привлекаете своей женской энергией, потому что тут туз кубков, вы нравитесь людям, вы удачливый человек, здесь очень мощная женская энергия у вас. И здесь по страшному суду и зависти здесь женщина хотела вас наказать. Вы не стали с этой женщиной бороться, ругаться, вы просто ушли. Вот здесь меня смотрят люди, которые, поняли, что вам завидуют, да, поняли, что человек неадекватный, и вы просто отказались от общения, вот повернулись и ушли. Если это подруга, перестали дружить.
И она решила вас наказать, лишить вас вот женской силы, привлекательности, удачи, лишить. Здесь очень ей хотелось, чтобы люди отвернулись, чтобы ни мужчины, ни женщины вас не любили. Ну, по черному коту здесь использовала луна, черный кот, да, и гроб, да. Здесь кладбищенская порча была. По гробу, если даже не магию взять, да, но тут конкретно магия, луна, видите, и гроб, черный кот, да. И тут и необычный черный кот. Здесь черный кот, это говорит о магии, да, о магических воздействиях. И это все-таки, даже если это не кладбищенская порча, допустим, да, посмотрим с другой стороны. Не всегда же везде магия, да. Даже если это не магия, то здесь по гробу она хотела, чтобы люди отвернулись, да, чтобы вас видели неадекватное, чтобы вас разочаровали, чтобы вы потеряли удачу, да. Ой, да, здесь, конечно, как ни крути, все равно здесь магия, да. Но, видите, тут у вас связь с этой женщиной была. Подруга, скорее всего. Здесь, может быть, тусовались вместе, дружили, да, в гости друг к другу ходили, вместе работали, там, дружили с детства. Вот что-то связь очень сильная была. Понимаете, от вас идет более такая добрая энергия, светлая, от нее темная. Вот она убить, погубить, а вы, допустим, радость людям принести, поделиться радостью с другими. Вы тут более позитивный человек, да. Здесь, если был рядом мужчина или, допустим, если вы нравились какому-то мужчине, то здесь она хотела, чтобы мужчина отвернулся, чтобы вы расстались с ним навсегда. Но вот эта женщина втайне все делала, да. Но мы, наверное, все-таки возьмем магический блок, так как, ну, здесь прям мне хочется посмотреть, да. Ну, то руна Лагус говорит о том, что здесь подсказки, интуиция у вас очень хорошая, подсказки идут от сил, да, прокачанная интуиция. Ну, здесь, видите, и ингус перевернут, это говорит о том, что вы, скорее всего, тут чистились, да, избавление от старого, да, и новости какие-то вас ждут. Но здесь могу сказать только одно. Здесь вам нужно прислушиваться к своей интуиции, да, не бояться идти в новое, не бояться учиться новому, там, не бояться обращаться к мастерам за чистками. Ну вот все новое – это хорошо для вас. Давайте посмотрим. Если она делала магию, что это за магия была? Да, покажите. Здесь обращает богиня Гекады. И Гекате прошу показать. Да. Но вы тут уже чистились. Все-таки меня здесь смотрят люди, которые вам волноваться незачем. Вот смотрите, лилия – это чистка, да. Зерна – это плодородие, да, удача. Это как туз пентаклей. И красивая, и удачливая, опять нам карты говорят. Вот на какой колоде не посмотришь, они все равно будут говорить одно и то же. Да? Вы здесь чистились через деревенскую магию. Что это значит? Отливки на воск, отжиги на соль, травы здесь использовали.
Ну вот, я говорю и сразу же вытаскиваю. Все-таки меня смотрят девочки, которые чистили здесь. Ну вот, я же говорю, вы солнышко, вы свет. Ну, здесь глаз был очень сильный. Что еще было? Ну и влюбленные, да, здесь зависть к тому, что вы и красивая, и нравитесь людям, или вас дети, внуки любят, как хотите, да. Должок здесь. Но очень хотелось, чтобы вас или разлюбили, или перестали любить. Вот если у вас, допустим, вы взрослая женщина, да, и у вас нет партнера, здесь очень хотелось, чтобы общество, здесь разные меня люди смотрят, это общий расклад. Вот сад это вот и любовь, да, чтобы люди вас не любили, чтобы дети не любили, да, чтобы секса у вас не было, чтобы любви не было в вашей жизни. Смотрите, дорогие мои, кто смотрит онлайн-чистки, у вас здесь должок. Если вы у мастера смотрели, обязательно поблагодарите его, потому что здесь должок. Здесь вам нельзя быть, чтобы у вас всегда была удача, чтобы чистки хорошо проходили, да, то здесь нужно всегда благодарить мастеров и делать откупы. Да, потому что по маятнику все может вернуться обратно. Ну, здесь что она делала? Крадники вам делала, пожалуйста. Неважно, кто мне, христиане, мусульмане смотрят, история здесь одна и та же. Да, и переклады делала. А чего ты перекладывала, покажите. Через свечи перекладывала. Что перекладывала, покажите. Здесь безымянная могила. Все-таки здесь, вот как ни крутите, здесь была кладбищенская магия. Что перекладывала? Нет, покажите, что она перекладывала. Ну все понятно, смотрите. Здесь на вас перекладывала гроб, да, вот два гроба здесь вышло. Вот гроб. И вот гроб, да, безымянная могила и кровь. Это, например, если у нее по роду люди долго не живут, да, здесь быстрая смерть от болезни, допустим. Если она знала, что она долго не проживет, если она знала, что у нее какие-то заболевания, да, по крови идут, может быть, это ну, как бы у нас у всех есть какие-то по роду переходящие болезни. Например, болезнь там, я не знаю, у всех у родственников больное сердце, ревматизм, допустим. Ну, что-то такое. Вот она знала, что у нее по роду есть какие-то заболевания, которые переходят, да, по роду. Там у бабушки больное сердце, у матери было больное сердце, и, допустим, у нее больное сердце. Вот она пыталась переложить через безымянную могилу на вас, да, пыталась переложить вот эту болезнь, да. Но не получилось, да, потому что здесь защита и ведьмина бутылка. Ей, скорее всего, ведьмина бутылка. Ведьминые бутылки бывают разные. Они как защита, но они еще с обратным ударом могут быть. Откатом, да. Здесь откат полетел от защиты. Ну, давайте смотреть, что же там с ней случилось. Что за откат ей прилетел. Ну, во-первых, здесь на той безымянной могиле, которой она работала, да, свечку зажигала на безымянной могиле, ритуал проводила, да, там похоронена была женщина. Здесь эта женщина, если она на работе стояла, да, она этого мертвого поднимала и на работу ставила, то вот эта женщина мертвая пошла обратно к ней. Ну, вся грязь полетела обратно откатом. Что здесь? Мертвая
обратно вернулась к ней, теперь будет брать с нее энергию. Если у нее есть партнер, да, вот эта мертвая на безымянной могиле, она будет ревновать эту женщину к ее партнеру. Здесь ревность будет, ссоры будут, скандалы будут. Что здесь еще? Ой, она под мороком будет находиться, не понимать, что с ней происходит, да. Здесь семья будет разваливаться, треугольники будут, третьи лица будут вмешиваться. Вот эта сущность будет провоцировать на скандалы, провоцировать на измены, провоцировать на неправильные поступки, да, на скандалы здесь, драки. Ну и здесь может потерять недвижимость, автомобиль может потерять, здесь может быть авария у нее. Вот такая здесь обратка полетела. Что здесь скажешь? Мощный удар. Но самое главное, что вот этот или мертвая, или мертвый, неважно, сущность эта будет провоцировать на скандалы. Здесь будет ревновать, ревностно забирать энергию. Вот через скандалы, да, она будет подпитываться энергией, да, от обоих, и от нее. Если, допустим, супруга нет, то от ее сына или от дочери, неважно. Здесь будет эта сущность теперь брать энергию с семьи. Ну, здесь скандалы за машины, за недвижимости могут быть. Потери недвижимости, потери автомобиля могут быть. Вот такой был расклад. Ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, делитесь. Вас какие-то новости ждут. Ну и продолжайте делать все-таки чисточки, не останавливайтесь. Потому что в вашем случае, я смотрю, тут необходимы чистки. Благодарю вас, однерочки. Надеюсь, вы подпишетесь, напишите комментарий. А мы переходим к следующему варианту. Номер 2. Розовый кварц. Двоечки, я вас приветствую. Вот сюда переставляю вас и беру этот вариант. Тема расклада. Кто порчу творил, тот ее назад и получил. Да? От кого пришла порча, к тому и ушла. Опять, смотрите, очень похоже, да, вот там все по правосудию, и здесь все по правосудию, да. Там был страшный суд и правосудие, да, а здесь justice, да. Может быть, вы с этой женщиной судились, да, за наследство, допустим, или она считает, что она по правосудию вас наказывает. У вас враг женщина, колдушка, я бы сказала. Потому что здесь королева жезлов, да. Вот она считает, что она может наказывать людей, да, что вас надо наказать. По башне она разрушает вашу жизнь. Вот бьет по вам и по вашим детям. Вот. Кстати, вот эта женщина, она может быть мать вашего партнера. Да. Также это может быть мать вашего партнера обращалась к колдовке, платила деньги. Тоже может быть вариант. Ой, ну здесь прям вообще. Здесь и сущности кормили, и оплачивали ритуалы. А вот почему-то здесь она деньги брала, чтобы оплатить ритуал у этой ведьмы, да, заказать порчу вам. Она брала деньги у мужчины. А может быть, это соперница, покажите. Ой-ой-ой. Просто неадекватная. Смотрите, здесь очень интересно проходит, да. Вот здесь все-таки мамаша его.
Здесь месть за внуков. Вот здесь может, если, допустим, вы ей не нравитесь, она настраивает, допустим, вашего партнера, чтобы детей отобрал. Ну вот, укради детей, забери детей, брось ее. Зачем она тебе нужна? Разведись с ней, вот здесь Justice, да, разведись с ней. Вот здесь может подпаивать, подкармливать его чем-то. Вот что-то кормит его чем-то. Настраивает, вот она не хочет работать, она тебя разводит на деньги, она тебя обворовывает. Вот что-то вот такое вот, не давай ей деньги, не помогай ей, пусть идет работает. Вот что-то такое. Здесь в тайне что-то воруется. Вот она может приходить, да, и в тайне что-то подкладывать, подливать, в тайне что-то забирать, допустим, ваши заколки, волосы взять. Вот здесь даже ключи, может быть, есть. Видите, здесь воровство происходит. Кормоопои. И здесь вот месть, вот она хочет детей, хочет вот этих детей, да. Ребенка она хочет. Здесь, видите, ансус перевернуто. Это говорит о том, что здесь перекрытие перекрывает связь с высшими силами, да. И здесь все завязано на все-таки на феху, да, это на деньгах. Здесь прям деньги, какие-то алчные люди, да. Но деньги идут же от Творца, да, деньги все-таки здесь вот в вашем случае вам деньги дает Господь, высшие силы дают деньги. Это, ну как бы вам объяснить, если вы с маленьким ребенком дома сидите, домохозяйка, то все равно вам должны давать эти деньги, должны платить алименты. Ну вот так должно быть. А здесь какие-то ненормальные люди просто, кровожадные. Здесь просто лярвы, подселенцы, бесятина на них, просто грязь какая-то. Вот если вы судитесь, да, за алименты, если судитесь за что-то, то все равно вам выплатят деньги. Вот вам нужно просто обратиться к высшим силам, попросить помощи. Давайте посмотрим, все-таки пусть покажет, что это за негатив. Какой она заказывала и какой негатив к ней вернется. Вот давайте, какой негатив эта старая вешалка заказывала на вас. Давайте. Какой негатив заказывала, да? И какой негатив к ней вернется после вашей чистки? Или уже вернулся? Какой негатив? Готовы? Давайте смотреть. Ну и здесь что заказывала? По черному петуху, да, и все-таки кровь, да. Здесь, скорее всего, ритуал проводили или в лесу, или проводили на кладбище, да. Черного петуха здесь на откуп давали, кровь давали его. Ритуал с кровью проводился. Вот. Здесь, если это ее сын, то она что-то подкармливала, подпаивала его, дороги закрывала, чтобы он к вам не возвращался, чтобы ушел от вас. Здесь еще церковные, да, здесь в храме что-то проводили, допустим, рассорку в храме могли делать, да. Церковную магию использовали. Ну и жертва петуха, да, и вот здесь кровь показывают.
Что вернулось, давайте посмотрим. Ну, сплетни вернулись, да. Целый букет вернулся. Ну, здесь, видите, перевернутый букет и чакры, да. Здесь, если у вас были пробои, да, в чакрах, если порча была на красоту, то вот это все, сплетни вернулись. Здесь блокировка чакр, да, ударила по букет заболеваний, может быть, теперь у нее. Ночью не может спать. И сплетни полетели обратно к ней. Давайте посмотрим, что еще. Что еще? Здесь, если ее крадник был красоты, молодости, то есть вот на вас переклады, допустим, своей старости, у вас воровство молодости. То здесь вот это все пошло обратно. Да, развилку она делала. Вот если она развилку делала, рассорку, да, развилку, чтобы вы разбежались, разошлись, теперь она разойдется, да. Вот. Если шоры одевала вам на глаза, если хотела, чтобы вы ушли, разбежались, то теперь она, ну вот на безымянной могиле здесь все-таки жертвоприношение петух был. Вот это вот, теперь закольцовка стоять будет, да. Теперь вот могила будет ее тянуть, да, смерть будет ее тянуть. Но у вас здесь вы сняли, ваши молитвы были услышаны, да, вас услышали боги. А вот ее молитвы не слышат, здесь подклады полетели. Здесь безденежье будет. И здесь вот опять же, смотрите, безымянная могила и паук, паучья порча, да, если делалась паучья порча, переклады, подклады, все это полетело к ней обратно. Ну и как же она себя чувствует? Ну, она в шоке, не помогает ничего, все перевернутое. Видите, какие бы ключи ни подбирала, злится очень сильно. А здесь, если это ее сын, то он отвернулся от нее, поссорился с ней. Ну, закрытая книга, да, нету выхода, не может исцелиться, не может восстановиться, заболела, не понимает, что с ней происходит, боится очень сильно смерти. Смерть здесь, ссора, да. Боится очень сильно, что он поссорится и сбежит от нее, что не похоронит ее, что доведет ее до гробовой доски. Здесь боится смерти. Видите, что вот мертвый из этой безымянной могилы выпьет ее, да, до гробовой доски. Вот так. Вот такая здесь история. Но здесь что вам хотят сказать силы? Вам силы хотят сказать, что если у вас есть кольцо, да, оно вас защищает. Если нет кольца, то нужно приобрести кольцо, да. Кольцо здесь нужно для защиты. Заговорить его, да. Топаз, здесь желтый топаз, кольцо. Или можно, если нету денег, да, на такое кольцо, оно дорогое с топазом, то можно серебряное кольцо за горный хрусталь, допустим. Дымчатый кварц подойдет тоже. И еще подойдет кольцо с черным камнем. Купить, да, почистить его, зарядить. Лунная энергия, если это, допустим, темный камень. Если светлый, то на солнышко положить, зарядить, подержать под холодной водой, да, почистить соли, как хотите, а потом зарядить его, да. Можно заговорить, молитвы почитать, заговорить его, и он будет вас очень хорошо вот от этих магических атак защищать, это кольцо. Но это вам совет, да. Здесь вот интересно, да, здесь Творец не слышит эту женщину. Она сколько бы ни бегала по церквям, это бесполезно.
она под сущностью, видите, здесь просто лярвы, подселенцы, бесятина на ней, и она кормит вот этих сущностей своей энергией. Это вот, знаете, то же самое, что если она под бесом, под сущностью, то эта сущность требует, вот, чтобы она работала, требует работу от нее. Для чего эта сущность требует? Для того, чтобы таким образом она кормит ее, да, энергией этой, подкармливает. А если она не будет кормить, да, если она не будет подкармливать ее этой энергией, то эта сущность будет брать с нее энергию. И поэтому она вот как бы подкармливает сущности вот такой работой, да, порчами. Просто жуть. Это как эликсир для нее, как эликсир для того, чтобы эта сущность не воровала с нее энергию. А если это ее сын, она не хочет, чтобы он вам давал деньги. Она хотела бы, чтобы он ей помогал. А он не хочет, он уже устал. Она типа, я же старенькая, я же твоя мама, ты должен. Вообще-то должен помогать, в этом ничего плохого нет, но не так же прям чересчур. Здесь брось жену, брось все, да, забери детей себе и давай деньги мне. Вот, как-то так, да, разрушь отношения. Здесь она к мастеру обращалась, она не сама. Здесь что-то умеет сама делать, да, там, мне кажется, все-таки она к мастеру, потому что здесь мастер помоложе. Она какие-то работы умеет делать, такие подклады, переклады. А вот порчу, которую она заказывала на вас, да, это все-таки у мастера она заказывала. Скорее всего, здесь порча была такая, рассорка на то, чтобы вы развелись, да, башня, да, суд и башня, развод чтобы был. Это она у мастера уже заказывала. Такое она не умеет. Ну что, я благодарю вас, двоечки, а мы переходим к следующему варианту. Вариант номер 3, зеленый джедаит, вот сюда ставлю. Троечки, вас приветствую. Тема у нас расклада: от кого порча пришла, к тому и ушла. Давайте посмотрим, от кого пришла, кому ушла. Разберемся сейчас. Ой, вы вообще, вам уже так это все надоело, я вас понимаю. Здесь меня смотрят девочки, которые, господи, когда же закончится все? Я не хочу это слышать, мне это надоело уже все. Да, надоело, но что поделаешь, здесь в тайне все продолжают на вас магичить. Хоть вы хотите слышать, не хотите слышать, устали от чисток, но здесь продолжается все, продолжается. В тайне прям крадутся, что-то подсыпают, подливают, не успокаиваются. Это месть из жадности делает. Это мужчина и женщина. Мужчину настраивает женщина. Женщина младше его по возрасту. Такая, знаете, шлюшка какая-то. У мужчины остались чувства, эмоции к вам. Это все-таки у кого-то бывший муж, бывший парень, бывший сожитель. Здесь прямо, смотрите, как сорта здесь у него прет, да, желчь прям. Он вас прям проклинает, злится очень сильно, хочет вам отомстить, особенно когда он пьян. О, Господи, здесь на вас такие проклятия летят, Боже мой.
Здесь жалуется родственникам, друзьям, проклинает, хочет вас лишить, допустим, если вместе были какие-то счета, допустим, недвижимость была, или вот все отобрать, всего лишить. Вот здесь так. И вот, понимаете, с одной стороны он клянет, проклинает, с другой стороны вот эта лярва, вот эта его подружка, да, тоже, понимаете, а вы посредине. Он здесь плюется ядом, а с другой стороны она, а вы посередине. Еще родственники, друзья какие-то тоже слушают, тоже под... Я бы матом сказала, но не буду, да. Здесь, кстати, меня могут смотреть люди, которые на территории ислама живут, или вы сами являетесь мусульманкой, или у этих людей корни мусульманские, что-то здесь с исламом связано, да. А вы отвернулись от этих людей, вы занимаетесь, да, конечно, вот пробои тут есть, сильные пробои из-за проклятий, вот. Но вы отвернулись от этих людей, конечно, вы себя не очень, вы перестали эмоционировать. Вот раньше вы эмоционировали, а сейчас вы не обращаете внимания. Ну, смотрите, у вас хорошие карты Райда и Урус. Молодцы, правильно поступаете. Вы сохраняете свою энергию. Райда – это дороги, да, новые начинания. Урус – вы не отдаете этому ушлепку свою энергию. Нет, вы перестали эмоционировать, перестали обращать внимание на этих людей. Вы поняли, что если вы будете обижаться, плакать, реагировать, то здесь у вас будут закрытые дороги, и вы начнете болеть, у вас энергии не будет хватать. Вы мудро стали поступать, вы сохраняете энергию. Давайте еще посмотрим, если они делают, вот давайте мужчину просмотрим, и эту лярву посмотрим, потому что их двое, да. Этот мужик, если делает порчу, то какую порчу он вам делает? Какую порчу вам делает этот мужик, мне интересно, да. Покажите. И какую, если делает порчу, делает эта женщина? Соперница или кто она там, сестра ему? Мне кажется, она соперница. И давайте посмотрим, что же пошло вот этому мужику, да, что же ему пошло обратно после вашей чистки, что ему вернулось, да. Что ему вернулось? Так, посмотрим, что вернулось ей, этой сопернице. Что делал на вас, что ему вернулось, и что делала на вас, что ей вернулось, что ему вернулось, что ему полетело обратно, да. Что вернулось ей, если она что-то делала вам, да, что вернулось ей. Готовы? Смотрим этого мужчину. Ну, здесь какое-то варюганище, да. Но здесь на вашу защиту стала Фемида, да. И род стал на вашу защиту. Вы здесь все-таки письмо, да, вам передает Фемида и передают духи вашего рода, что этот мужчина вам мстил, да, здесь месть была, проклинал вас этот мужик очень сильно, пытался вам отомстить. Прошу прощения, здесь на картах у меня воск, чистки, да. О, смотрите, здесь 2 метлы выпало, да. Здесь очень скандальный мужик, да.
бил по вашей сексуальной чакре, проклинал вас, по воздуху проклинал вас так, или мог делать порчу вам на здоровье, мясо, чтобы вы болели. А давайте смотреть, что ему вернулось. Вот то же самое, смотрите, как... Что делал вам, то полетело ему. Вот так же метла, да, то же самое. Здесь метла, да, по сексуальной энергии, воздух, да, по горловой чакре, по легким, на здоровье вам делали, мясо, чтобы вы болели. И ему возвращается по метлой, да, метла по сексуальной чакре, по сердечной чакре. Здесь крадник вернулся. Здесь по начинаниям его ударило, по детородке здесь, да. Здесь будет пытаться почиститься, но не получится. Сгорать будет как свеча. Если он вам свечки за упокой ставил, да, или порчу делал на кладбище через мясо, перекладывал свое говно на вас, то здесь все пойдет обратно. Здесь по детородке ударит, по сердцу ударит, по глазам ударит. Здесь резкое старение, потеря энергии будет. Здесь, видите, крыса и кладбище, да, вот этот... Здесь, если на могиле ребенка проводили ритуал, да, то этот ребенок, он прицепится к нему, да, к этому мужчине и будет выпивать энергию, да, и он будет сгорать, как свеча. И он больше никогда не будет победителем. Удача от него отвернется. Здесь, вот, здесь, смотрите, мужчина здесь заболеет и может умереть. Здесь заболеет и не сможет выздороветь. Здесь проблема с потенцией может быть и не восстановится потенция. Здесь мужчина будет болеть. Здесь по позвоночнику ударило. Здесь запьет мужик, удача отвернется. Здесь десятка мечей ему вернулась и повешена. Это когда человек не может выздороветь. Все, подвешенная ситуация, запил и заболел, да, допустим. Ушел в запой, да, и там, не знаю, подрался с кем-то, его избили, попал в острую ситуацию, порезали, да, и так далее. Но здесь сгорать будет, как свеча. Вот этот вот ребенок, я думаю, что тут ребенок? Да, ребенок, крыса и кладбище, и свеча. Если проводили ритуал на могиле ребенка, да, то здесь этот ребенок, ну, они очень цепкие детки. И поэтому этот ребенок, он выпьет его. Он будет, выпьет всю энергию. Забирать будет всю энергию с него. Вот такая здесь. Давайте посмотрим вот его лярва, с которой он там проживает, да, что с ней будет. Сейчас уберу, и мы посмотрим на эту девицу, да. Но она младше его по возрасту, мне кажется, или моложе выглядит, худощавая такая, костлявая. Знаете, здесь как будто грудь маленькая, грудь маленькая, а широкий таз. Ну, скорее всего, они вместе, да, проводили ритуал на кладбище или, допустим, вместе обращались к миру мертвых, да. Здесь время, короткое время. Здесь, опять же, сущность мертвого мира будет выпивать энергию, забирать. Вот здесь они вместе, скорее всего, проводили этот ритуал, мстили вам, да.
то здесь, если она этого мужчину увела из отношений, то она останется одна, и сущность будет выпивать. Здесь венец безбрачия. Здесь они расстанутся со временем, она останется в одиночестве. Вот она вам желала, чтобы он вас не замечал, чтобы он вас ненавидел, чтобы вы остались в одиночестве, чтобы вообще не стало вас. Вот с ней будет так же. Здесь через время они расстанутся, сущность будет выпивать ее энергию, мужчины не будут замечать ее. Да, здесь, видите, ритуал на безымянной могиле проведенный был. Видите, вот крест. Безымянная могила. Гроб. Она хотела, чтобы вы, вас не стало. А теперь видите, что с ней, да, что с ней будет. Плен и гроб ее ждет. Удача отвернется, боги накажут за эгоизм, хотела семью, семьи не будет, друзья отвернутся, и она будет сгорать, как свеча. Здесь они обращались тоже к мастеру, здесь и мастер будет наказан. С мастером они поссорятся, здесь ссора произойдет из-за денег. Мастер отомстит тоже ей, этой девке, перекроет ей финансовый канал или из зависти поставит крадник. Радости в жизни не будет. Если она мечтала о детях, то детей не будет. Если мечтала о бизнесе, бизнеса не будет. Если она, допустим, у нее есть ребенок, вот мне говорят, прям в ухо кричат, у нее мальчик есть, мальчик есть. Если есть у нее ребенок, да, то здесь... Вот если она его так сильно, этого ребенка любит, если есть ребенок, да, здесь ребенок подрастет и будет безразличный к ней. Вообще вот не будет ее любить. Это горе от ума будет. Этот ребенок, он ей кучу несчастья принесет. Здесь все из дома будет выносить, пить начнет. Здесь руку может на нее поднимать. Да, это за магию такое наказание. Да, здесь с этим ребенком будут жуткие ссоры. Пить начнет, деньги на женщин тратить будет. Не будет счастья ни у него, ни у нее. Будут вот только влюблюсь, только вот хочу жениться, только вот надеюсь, что будет счастье, и тут же расставание, разочарование, предательство, обманы, скандалы. Вот. Но здесь по часам, скорее всего, здесь все-таки она навсегда часы, и по карте венец безбрачия она из-за этого ребенка будет одинокой женщиной. И по Анубису, да, и сущности, и часам здесь долго не проживет. Вот эта мертвая душа, на той могиле, где они проводили ритуал, она будет тянуть. Потому что здесь понятно гроб, понимаете, плен и гроб, да, это как плен будет. Ну и ее оставят из-за ребенка. Здесь вот если я вот говорю для тех, у кого все-таки у нее есть ребенок, да, если есть у нее ребенок, то ее могут оставить, но ненадолго, потому что здесь меня смотрят девочки, все-таки у этой эгоистки есть ребенок, неважно, мальчик, девочка, но есть, скорее всего. Вот она и к мастеру обращалась, и сама подмагичивала. Здесь возомнила себя тут ведьмой. Никакая она не ведьма. Она не дамаг. А ведьма, скорее всего, у нее подруга. Вот. И эта ведьма подключится и будет воровать у нее дачу. Видите, 9 пентаклей будет воровать. Так что здесь счастья не будет. Да, вся жизнь борьба. С мужчинами не будут, одни дураки будут приходить. Ну, знаете, чтобы переспать только. По жезлам будут идти. Ну, вот такая здесь. А она стремится, мечтает о 10 пентаклей, о 10 кубков. Не будет ей 10 кубков. Не-не-не.
Ну, здесь Анубис стал на вашу защиту, я бы так сказала. Вот я хочу все-таки, что это за сущность, да? Что это за сущность? Я хочу увидеть, что это. Это сущность, которая стояла на работе. После чистки, да, после чистки эта сущность пойдет к ней обратно. И будет питаться ее энергией. Понятно, что это за сущность. Надеюсь, и вы понимаете, что я говорю. Сразу заранее приношу извинения, потому что что-то я подустала последнее время. Ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, делитесь видео, буду вам очень благодарна. Кто хочет поблагодарить меня с помощью донатов, я тоже вас благодарю заранее. Кто высылал донаты, тоже благодарю. Спасибо вам большое, мои друзья. Ну что, перехожу к следующему варианту. Вариант номер 4. Четверочки, дымчатые кварсики мои. Здравствуйте. Добрый вечер, добрый день, доброе утро. Неважно, когда вы будете смотреть. Я благодарна вам, что вы зашли, смотрите мои видео, что вам интересно. Благодарю вас, да. Тема у нас расклада такая. От кого порча пришла, к тому и ушла, да. Порча пришла и от мужчины здесь. Мужчина статусный, у кого-то это бывший партнер. Долго он думал, как вам отомстить. Думал. Здесь мужчина мог заказывать 3 раза на вас порчу. 3 раза, да. Хотел отомстить. А почему, знаете, он хотел отомстить? Потому что вы отказались от чего-то, вы ушли, вы могли бросить его, или вы просто не стали выяснять отношения, да, развелись и ушли. Если это ваш начальник, уволились, ушли. Если это ваш друг, просто парень, тоже поссорились и ушли. Вот просто взяли косой, скосили эти отношения и сказали: пошел ты в жопу. Да, я звезда, у меня все будет хорошо. И мужчина тут подумал: ну вот свинья, как она так могла со мной поступить? Я ей отомщу. Она еще локти будет кусать, он сказал. Она еще пожалеет. Он ваши фотографии на мелкие куски порвал. Знаете, тут порезал, может быть, ваши фотографии. Здесь в унитаз пустил, допустим, ваши фотографии изуродовал. Что еще мог? Ваши фотографии он мог, знаете, как будто порезал, а потом склеил, знаете, и, ну, типа уродливое лицо сделал, вот так. Ну да, здесь 3 раза на вас порчу делал. И сам, и обращался здесь. Ну вот, видите, что он хочет. Он хочет увидеть ваши слезы. Он хочет вас задушить. Вот так вот. Может быть, кого-то даже и душил. Вот хочет увидеть ваши слезы. Но здесь мог, вот, знаете, здесь мужчина не может контролировать эмоции. Здесь подселенец есть, да, здесь неадекватный, под бесом мужик. Ой, вам тут порчу делал на то, чтобы потолстели, чтобы вы бородавками покрылись, чтобы вы жабой стали, да, вот такой жабой страшной, чтобы никто вас не полюбил. Фу, жуть какая, да. И руна и вас перевернутая говорит нам: препятствия, далекий путь, да. Здесь он делал вам на то, чтобы у вас были препятствия, чтобы вы не смогли построить новые отношения, да. Но не тут-то было. Руна Соло нам говорит о том, что вы светлый, добрый человек, и вы под защитой высших сил, да, вам покровительствуют светлые силы,
Вот, и сам Творец освещает вам путь, да. Можете не волноваться. Давайте посмотрим, что все-таки он здесь Тане делал, что за порчу. Ну, я здесь и так вижу, что жабью порчу. Давайте посмотрим, что он делал и что ему вернется, да. Вот это вот, что он делал, да, мы смотрим, что ты, вонючка, делал, да. И давайте так еще, что делаешь, может быть, сейчас. Что делал и что делает сейчас. Но здесь очень мстительный мужик, неадекватный, просто где вы его откопали. Вот. Здесь не может успокоиться никак. Давайте посмотрим, что он делал и что ему вернется, да. Но здесь игры уже закончены. Я эту карту отправлю, да. Здесь силы говорят, хватит, харе, наигрался. Теперь пора и держать слово, да, за все, что сделал. Что ему вернется? Ну, тут мужик под сущностью, сразу я говорю, неадекват долбанный. Что же ему вернется? Так, что делал и что делает сейчас, посмотрим. Так, что делал, да? Ну, здесь, во-первых, по мандале влиял по ночам, тот обращался к мастерам, да, мог вас замораживать, да, здесь ритуалы с огнем проводил, остуды делал, чтобы никому не нравились, влиял на вашу голову, влиял на вас во время сна, здесь чакры мог пробивать. У вас могла быть бессонница. Здесь еще по огню, да, температурить могли. Например, то жарко вам, то холодно. Здесь, смотрите, огонь и остуда, да. Холодно, жарко, холодно, жарко. Вот это вот здесь прям, ну, по вот этой остуде здесь могли быть и кладбищенские порчи, да. Вот. По огню мог сжигать, да, огонь. Но бил по вашим чакрам, да. Короче. А что сейчас делает, давайте посмотрим. Ну, здесь очень-очень хочет, чтобы вы жабой стали. Ну, привязки делал, да, с вальтом вашим работал. Здесь и работать сейчас зомбированный, не может от вас... Я же говорю, здесь все-таки с кладбищем. Мужик и кладбище. Здесь, я не знаю, где вы идиота такого нашли. Я не могу просто. Огонь, привязка. Здесь, понимаете, он хочет вам отомстить, он может вам привязку, приворот делал на кладбище. Через вашу фотографию, через вальта. Чтобы вы с ума по нем сходили. Он хотел вам отомстить. Мужчина кладбища, все это проводилось на кладбище. Ну, карты игры закончились, да, давайте посмотрим, что же ему обратно пошло. Вот здесь я не могу, прям добавлю еще карт. Здесь прям чересчур он перегнул палку. Здесь на кладбище закапывал ваш вольт, закапывал вашу фотографию. И как-то еще свечку ставил, и все это завязывал, да, привязывал как-то. Здесь и приворот проводил, и что только не делал, да. Что ему вернулось? Покажите, что ему вернулось. Что еще ему вернулось? Что ему вернется еще? Ну, я бы хотела, чтобы такого вонючего урода долго не заканчивалась черная полоса. Смотрите, здесь почему он так поступает, да? С ним играет сущность. Вот посмотрите на эти карты, да? Он под сущностью. Здесь почему он такой агрессивный, почему неадекватный? Потому что он зомбированный. Это сущности руководит не он, а этой сущности, а сущности им руководит. Это, видите, неадекватная сущность, скорее всего, родовая. Видите, сущность родовая.
И это родовой бес может быть, точно, это родовой бес. Что вернулось? Ударит по здоровью. Здесь рвать его будут на мелкие кусочки. Этот бес его будет разрывать, да. И не будет вести себя неадекватно. То скачет, то пляшет, то орет, то кричит, да. Здесь может так себя сильно неадекватно вести на дороге, поссориться с родственниками, подраться с друзьями, напиться, подраться с кем-то и в каталажку попасть. Может попасть в аварию. Вот. Но здесь что говорят? Здесь куча неприятностей будут. Какая-то куча неприятностей в квартире, в доме. Здесь ссора с друзьями какая-то может произойти. Ссора с родственниками может подойти. С какой-то женщиной может передраться. Смотрите. А здесь с друзьями может собраться тут что-нибудь с друзьями, тусовку устроить, да. И здесь может бы произойти из-за женщины драка с другом, да. И даже в тюремное заключение может быть. Или здесь может быть, да, здесь вот может быть драка из-за какой-то женщины с другом. Или к другу придет там ссора, может быть, с родственниками, с друзьями перессорится, да, потом поймет, что у него какая-то ситуация такая неадекватная в жизни, да, что черная полоса началась, что как-то он ведет себя неадекватно, побежит к тарологу за раскладом, да, начнет молиться, будет просить, чтобы талисман заговорили, купит талисманы, побежит в церковь, но ему это все не поможет, да, не поможет. Он будет свою репу чесать и думать, да что я такого сделал, а что он сделал? Он порчин вам делал, он привороты делал, да, по детородке ударит. Здесь какая-то женщина его будет очень сильно ругать. Здесь финансовый канал перекроется, ссора с какой-то женщиной. Здесь суды, может быть, какие-то. Здесь может что-то выплачивать через суд. Здесь адвокат может потребовать, чтобы он заплатил какие-то долги. Если у вас есть общие дети, то здесь адвокат пришлет какие-то документы и будет требовать, чтобы он оплатил долги. Если не оплатит долги, тоже в каталажку попадет. Здесь какие-то долги, суды. Здесь адвокат будет что-то требовать. Здесь ссоры будут из-за денег. Здесь могут уволить с работы. Если он снимал жилье, придется уйти. Здесь может потерять недвижимость. Поссориться с какой-то девушкой или с женщиной. Посчитает ее эгоисткой. Приревнует ее к какому-то другу. Если он дружил с какой-то женщиной, то они здесь поссорятся очень сильно. Дружба закончится у них. Вот. Но здесь интересно, мне вот это нравится, вот здесь, да. Он поймет, что у него все так плохо, и он побежит за раскладом, он побежит за чисткой. Он захочет узнать, почему так все у него плохо. Давайте задам вопрос. Вот интересно, что ему скажет таролог. Здесь будет у таролога просить почистили, чтобы защиту поставили. Давайте посмотрим. Ой, здесь эта карта еще попала. Давайте ее сюда. Что скажет таролог? Вот здесь он за раскладом побежит, да? Ну, будет спрашивать, почему от меня удача отвернулась, почему люди отворачиваются от меня. Здесь, а если таролог порядочно, она скажет, что ну это все по правосудию, ты что-то сделал не так. Здесь таролог хороший, правду ему скажет. Он разозлится на таролога. Давайте посмотрим, будут ли его чистить другие мастера. Ну, он побежит и к другим мастерам, да, побежит. С потенцией проблема, будет просить его почистить. Вот. Будут чистить? Нет, откажутся. Ему посоветуют вот это
девушка какая-то, да, по горе не смогут почистить. Давайте посмотрим, а защиту ему поставят? Ну, как можно защиту ставить? Здесь сначала почистить надо. Ну, может быть, талисман дадут? Давайте посмотрим, талисман ему дадут? Талисман для него — это якорь и его болото. Вот железный якорь ему на шее, да, и в болото его можно кинуть. Смотрите, талисман ему бумеранг по башке. Вот что ему. Нет, здесь по якорю что? Не смогут. Вот книга якорь, защиту поставить не смогут, потому что у него якоря, у него карма, долгов очень много. Вот. И здесь защита не встанет, потому что ему летят бумеранги. Бумеранги, потому что он наработал карму. Ему придется отрабатывать карму. Давайте посмотрим, ну что за бумеранг еще тут по башке его. Ну, разочарование ему. Здесь никто не любит, никто не хочет, а так хочется светлой, чистой любви. Женщины, обманщицы, предатели. А здесь наказывает хозяйка кладбища, мертвая какая-то женщина тут ему снится. Здесь боится спать, общество отвернулось от него, силы не хватает, энергии нету, депрессия. Дьявол, скорее всего, пьет здесь еще. Вот такой бумеранг ему. Так что здесь не помогут. Даже вот, видите, если была какая-то женщина, она перевернутая, да, она хитрая лиса, эгоистка, как только заметит, что у него неприятности, она его быстро бросит. Вот здесь была надежда, понимаете, если вы его женой были, да, у него была надежда, да, иметь семью, ребенка, но он же променял вас на какую-то шлюху, извините за выражение, эгоистичную. Вот. Ну, теперь что? Теперь пусть платит по заслугам. Да. Здесь измены были. Эрос, это говорит о том, что здесь предательство, измены были. Вы, скорее всего, долгое время терпели все это. Ну, знаете, здесь родовая сущность. Ну, давайте не будем списывать все на родовую сущность, да. Но здесь и есть родовой бес. Этот мужчина, он сложный, для отношений, да, сложный. И это родовая сущность, родовой бес, он как в клетке его держит, да. Это бес родовой, играется с ним. Через вот эти скандалы, род, видите, родовой бес, он через скандалы, вот эти вот истерики, драки, эмоции, оскорбления, этот родовой бес, это он толкает его, делает его холодным, он привязан к нему, толкает его на эмоции, да, чтобы он ругался, кричал. Для чего? Для того, чтобы подпитываться от него энергией. Бес так питается. Ну, вот такой у нас был расклад. Надеюсь, вам понравился расклад. Ставьте лайки, пишите комментарии. Вот что я могу только здесь вам сказать. Вот это мне не нравится. Очень не нравятся вот эти карты, да. Смотрите, если вы на самом деле вот так сильно поправились, да, вот как он хотел, порвал вас на кусочки, да, и вы стали набирать вес, да, гормональный дисбаланс, выпадают волосы, бородавки, то это через кладбище было сделано, да. Сложно будет снять. Что здесь я могу сказать? Здесь вот, не хочется, чтобы, конечно, выглядеть вот так, да. Здесь стоит все-таки чиститься. Давайте я вам задам вопрос, как вот это вот вы сможете снять вот это? Потому что это, здесь 3 сущности может стоять на этой работе. Не так просто снять, я вижу. Так, давайте я спрошу, мне прям вас жаль, да. Получится ли у вас снять вот эту порчу, да, на обжорство, на внешность, на жабью порчу? Получится ли у вас снять? Вот она.
Ну, смотрите, эту жабью порчу посоветовала сделать соперница. Она так хотела вам отомстить. Через хозяйку кладбища сделали. И здесь программу поставили, видите, что по Феникс и подсолнух, чтобы вы не смогли почиститься. Да, это вам как наказание было от соперницы. Она хотела вас так наказать, да, чтобы вы не смогли освободиться. Но что здесь говорят, да? Если вы будете под мороком и не будете чиститься, то здесь может внешность очень испортиться, да. Но здесь почиститься можно. Во-первых, здесь нужно чистить, здесь уже гормоны, дисбаланс гормональный начался. Здесь что можно здесь? Уже болезнь. Кто-то из вас здесь заболел. Это уже на гормоны, да? И вы заболели здесь уже. Значит, кто-то из вас тут запустил это все. И здесь болезнь уже началась. По-женски болезнь, гормональный дисбаланс начался. Потому что вы были под мороком, да? Деньги не хотели тратить. Деньги нужны были, да. А как почистить? Сможете? Соль не поможет здесь. Как почистить? Ну и что? Ну здесь смотрите. Очень много придется потратить времени. Откупиться можно, почистить жабью порчу можно, переклад на мясо можно сделать. Главное не бояться. Если вот упорно и долго, то получится. Я вижу, что здесь долго, потому что здесь уже вот эта вот порча пришла в хроническое заболевание. У кого-то здесь с гормонами проблемы начались. Вот вы здесь уже не можете это контролировать. Поэтому долго придется чиститься. По-разному можно чиститься. И отливки на воск, и на металл, и здесь переклад на монеты, переклад на мясо. Что здесь? С болотником хорошо работает, потому что это жабья порча, да. Молитвы, заговоры можно читать. И постепенно, видите, получится. А сколько ей нужно? По кругу, конечно, ходить будет. Сколько нужно? Если через кладбище, то быстро почиститесь. Вот. Скид можно сделать. А если нет? Ну, смотрите, если сами будете чиститься, то долго, да, долго придется чиститься. Здесь уже как-то и кто-то операции перенес, здесь у кого-то уже на кровь повлияло. Все равно придется потратить деньги. Вот, и на лечение, потому что здесь уже не получится только порчу выдрать. Здесь уже и к доктору надо обращаться, мне показывают. Но здесь нужно будет потратить время. У кого-то здесь, вот не поверите. Вот сейчас скажу, не поверят мне люди. Здесь у кому-то, год придется чиститься, кому-то 2. Но еще плюс к этому придется все-таки и к доктору обратиться, гормоны проверить, как-то, не знаю, по-женски полечиться. У кого-то грудь даже заболела здесь. Может быть, что-то с гормонами здесь прям я вижу у кого-то. Придется помучиться, да. Ну, из ревности она делала. Часто соперницы из ревности делают жене или там сопернице жабью порчу, чтобы мужчина разочаровался, чтобы противная была, чтобы запах от нее плохой был, да, что она думает, я сделаю ей жабью порчу. Мужик, ну так самоутверждаются, да, женщины. Вот мужчина разочаруется, она ему будет противна, он останется со мной. Ну теперь она сама, тут еще останется одна. Господи. А есть что-нибудь будет?
Ой, не скоро будет, ой, не скоро будет. Она добилась. Но потом получит, конечно. Но это время, да, нужно. Угу. Но она не вы, она побежит чиститься, да. Что здесь говорят? Через время получит. У нее какая-то проблема будет со спиной, да. Здесь какие-то шрамы даже будут у нее. И здесь с сердцем проблемы будут. Может какой-то... А что это такое будет? Лекарство будет пить. Заболеет, самобичевание. Здесь чем-то заболеет и тяжело будет, выздороветь не сможет. Вот такая здесь ситуация. Здесь будет по докторам бегать. Вот. Ну, вот такой у нас был интересный расклад. Что-то на 4-м варианте. Но мне что-то так жалко стало вас. Здесь прям так неприятно все в этом варианте. А мне хочется, чтобы у вас все было, мои дорогие, хорошо. Не волнуйтесь, все у вас получится, вы сможете справиться, да. Вот единственное, не надо было жалеть денег все-таки, надо было самой хотя бы начать чиститься. А вы как-то рукой махнули, может, не верили в это, а когда уже вы кинулись, уже поздно было. Здесь у кого-то уже был сильный пробой, да, и по гормонам, и по женским органам, и вес набрали, и какими-то, и волосы у кого-то выпали здесь, ну, конечно. А вот вообще вы были нормально выглядели, стройненькая такая были, хорошо выглядели, а потом резко вот такие изменения пошли после этого негатива. Ну, что поделаешь, бывает, да, надо вовремя чиститься всегда. Люблю вас, мои дорогие, счастья вам, любви, здоровья, всех вам благ. Пусть у вас у всех все будет хорошо, пусть мечты ваши сбываются. И не терпите, когда вот плохо, хотя бы сами начинайте что-то делать. Получается, не получается, вы запрос во Вселенную делаете, обращайтесь к ангелам, к духам рода, и тогда сложнее будет вас пробить, тогда сложнее, тогда не так сильно пробой будет у вас, да. Ну, хотя бы церковь посещать, свечки зажигать, молитвы читать, псалтырь читать. Ну, хоть что-то делать всегда нужно. Не опускайте руки, берегите себя и своих близких. С вами была ваша Асия. Люблю вас, мои дорогие. Прощаюсь исключительно до следующего видео. Пока-пока.